Всем анкорты — это русский голос аниме. В этом выпуске вы увидите Netflix и Alice in Borderland, сериал по Shironeko Project, тизер аниме Valkyros Love. Что общего между Евангелионом и Катанами? Перенос The Legend of Heroes Trails of Cold Steel 3. Тизер третьего сезона Яркой Чихай, аниме по поэту продюсер Valkyros Love. Досмотрите наш выпуск до конца, и вы обо всем узнаете. Но сначала... С добрым утром! Рубрика «Ни дня без Netflix». Netflix и Alice in Borderland. Тут на днях Netflix обнародовала новость о том, что готовит для нас лайв-экшн по манге «Алиса в пограничье». Или Элис, хз, ведь главного героя здесь зовут Элис. Сюжет оригинала не замысловат, хотя если тебе нравятся всякие там дангангдропы, бтумы и так далее, то должно зайти. Здесь же в центре истории стандартный неблагополучный элемент, которого зовут Рюхей Элис. Ему скучно жить, и вся рутина его задолбала. Но по всем законам жанра случается внезапный фейерверк, и ГГ обнаруживает себя в параллельном измерении, где ему придется убивать или быть убитым. Очередной ебучий исекай. Остальное либо черпай из завашек, либо в манге, или терпи до адаптации от Netflix. Бугага. Сериал по Shironeko Project. Вышел первый тизер-трейлер аниме-адаптации игры для смартфонов Shironeko Project. Само собой, смартфон — это японский, поэтому и ты слышишь о ней впервые. Примечательно то, что на своей родине игра вошла в топ ожиданий аниме-экранизаций. Вот, собственно, и выкатили. В 2020 году ожидается новая игра в серии на Nintendo коммутаторе. Не, серьезно, Яндекс.Переводчик мне так и выдал Switch на русском. Ладно. Но это уже другая история, учитывая, что жадная большая N оформила иск на компанию разработчика с кругленькой суммой, между прочим. Появился тизер аниме-адаптации манги Valkyros Love. Здесь ты можешь полюбоваться на визуал, а по ссылочке в описании еще и услышать голоса сэйю. Про сюжет я тебе когда-то рассказывал, но раз ты забыл, напомню, что он повествует о пареньке, в хату которого заваливается 7 девиц валькирий. И только любовь может спасти этот мир. Естественно, похотливый школьник а-ля Санец не упустит возможности пореализовывать свои влажные фантазии. Как оно на самом деле вышло, хз, но очень уж все это смахивает на хентайный сюжетец. Премьера в октябре, вот тогда-то мы с тобой и узнаем истину. Что общего между Евангелионом и Котанами? На самом деле много чего. А точнее, у них много общего с 18 июля по 1 августа. Именно в эти даты мобильная игра Нянко Дайсенсо вступила в коллаборацию с франшизой Евангелион. В ней все персонажи, что ангелы, что основные персонажи, превратятся в котов из вышеописанной игры. Переозвучили даже опенинг Cruel Angel на свой лад. Вот ты просто послушай, насколько это прекрасно. Сама же игра представляет из себя free-to-play Tower Defense. Так что, если ты можешь в японские руны, то милости просим, носи шедевры игростроя. Перенос The Legend of Heroes Tales of Cold Steel 3. Слюнеть сколько? Низ Америка прям очень сильно извиняется перед фанатами, но им пришлось отодвинуть выход своей игры на Западе на месяц. С 27 сентября на 29 октября. Но зато компания обещает выпустить демо-версию до выхода игры. Вот так. Моя геройская академия получит новый спин-офф. Называться она будет My Hero Academia Team Up Mission. 25 июля получит главу пролога, а со 2 августа будет уже выпускаться еженедельно. Сюжет нам заранее не раскрывают, так что ждем перевода на великий и могучий. Тизер третьего сезона Яркой Чихаи. Наконец-то мы можем полюбоваться на визуальную составляющую третьего сезона сериала и попускать слюни на него вплоть до осени сего года. А пока давай я тебе расскажу, с чего начнется этот сезон. После операции на правой руке Чихая восстанавливается и отправляется в летний лагерь Фуджисаки. А что-то я не помню, что у нее там в сериале с рукой-то было, или это я уже слишком старым стал. Она упорно тренируется, чтобы принять участие в соревновании храмовыми Джингу. Однако это может быть опасно, а тем временем Арата создает клуб по карате, чтобы увеличить шансы на формирование команды.
Аниме по Koei Producer Evolve Cross Love. Стало известно об экранизации игры для смартфонов Koei Producer. По сюжету глава продюсерской компании ушел в микро иное, а мы в роли его дочери должны взять бразды правления. Далее происходят какие-то заговоры с генеральным директором, туда-сюда, и она уже окружена 4 смазливыми пареньками, с которыми ей нужно развивать отношения. О, Господи. Забавно то, что за производство отвечает студия Маппа, у которой за плечами много всякой годноты. Ну, взять даже тот же самый Гаро, первый сезон, Дороро или, Яшики. Так что весьма интересно, как они смогут сделать... Вообще, смогут ли они вообще что-то сделать с порно-дейт-симом? Ребята, а вы ждете 3-й сезон Яркой Чихаи? Оставляйте ответы в комментариях. Делитесь роликами, ставьте лайки. Ваша активность под видео — это неоценимая помощь. А пока я вам это все рассказываю, на экране лучший коммент к одному из прошлых видео. Всем чмаки, лавки, обнимашки. Если ты впервые на канале, посмотри другие ролики и подпишись, если понравится. Обязательно проверяй свой колокольчик, чтобы не пропускать новых выпусков, а мы продолжим уже совсем скоро. Я по-прежнему Анкорд, и подпишитесь на мой instagram.com/анкорданиме. В общем, хорошего вам аниме.